Здравствуйте, дорогие зрители моего канала, а также подписчики. Сегодня у меня видеообзор вот такого фрезерного станка Black & Decker. Он в кейсе с 6 фрезами. Ну, я покажу, как он работает. Сейчас комплектность покажу. Позже на настоящем дереве. Попробую поработать с ним. Вам покажу тоже. Ну, долго я выбирал этот станок из многочисленной армии станочков всевозможных. Там цены у них колеблются до 38 тысяч. И начинаются где-то в Leroy Merlin от 2800 рублей. Вот такие лобзики. Профессиональные, естественно, дороже. Там всевозможные навороты, как подсветка, микролифт и прочие. Мощность. Ну, вот бытовой такой. Приобрел я этот станочек в фирме «Все инструменты» за 6000 рублей. Вот он видно. Ну что ж, начнем. Вот сам кейс видно, вот он такой очень прочно, добротно сделанный. Металлические закрыватели вот такие. Ну, тут вот комплект на этой стороне вот упор, 2 направляющих рейки, такое вот руководство по эксплуатации, но, к несчастью, на русском языке он нету варианта, только вот всевозможные другие языки. Кабель, непосредственно сам, вот такой станочек. Ну и всевозможные другие вещи в комплекте. Вот такие фрезы. Ну, видно, такая фреза, как делать пазы всевозможные. Вот такая фасонная фреза. Еще одна фасонная фреза. Ну, вот у них тут такие колпачки на держателях пластиковые. Сами фрезы, конечно же, залиты специальной сохраняющей ну, как бы покрытие такое пластиковое. Ну и еще вот 3 фрезы. Вот их видно. Такие. Такая вот. Вот такая фасонная фреза. Такой фасон. Покажу ее, как она на дереве работает. По дереву. Тут, естественно, уж ключ для установки фрез. Еще такое вот, как бы, основание дополнительное. Такая вещь, копировальное колесо, походу, называется. Ну и мелочевка. 3 цанги разных размеров, 8, 6 и еще дюймовая какая-то. Тоже все отлично упаковано. Ну что ж, первое впечатление довольно приличное. Сам лобзик, извините, сама фрезерная машина. Вот так выглядит. Кнопка запуска, фиксации.
Здесь идет отсчетная линейка, по которой вот ставится упор, вот этот вот упор. Здесь точная настройка наверху, ну, положение столика относительно вот этого револьверного упора. Ну, вот он легко переключается. Так, здесь кнопка фиксации, то есть при открывании гайки, откручивании и вставке фрезы вот, блокируется шпиндель. Также вот плавная ступенчатая настройка. Вот оборотов. Тут вот отверстие для вентиляции двигателя, чтобы он не перегрелся. И вот стопор, специальный стопор, чтобы можно было зажимать столик на определенной высоте. Тут, естественно, пыльники стоят. Товар, как говорится, не самый плохой. И вот такая штука для пылесоса, потому что производится очень переходник. Но он жесткого оргстекла сделан, кстати. Очень много пыли производится при работе с фрезерным станочком. Ну, пластиковое покрытие. Ну, столик сам специальным пластиком оборудован. Из стеклопластика буквально, да, или какого-то материала подобного. Ну, довольно скользкий, ну, чтобы передвигаться по дереву. Ну, вес его около 3 килограмм, чуть больше. Кстати, небольшой люфт есть. Чуть-чуть они... Ну, такого нету вот в продольном состоянии. Это вот включение. Так вот включается. Ну вот, приготовил все. Материал, кстати, доска из березы, очень жесткая береза, сухая. Ну, кромочную фрезу установил, пылесос подключил. Ну, сейчас попробую поработать и покажу, как получается у него паска, кромка на этом фрезерном станке. Подключил пылесос, ну, обычный бытовой, не строительный. Ну вот видно, какая получилась кромка. Сейчас я камеру поставлю поближе. Аккуратненько, но я еще не использовал упор. Там специальный упор ставится. Вот сверху она так выглядит. Ну, аккуратненько, вот и угол также получился аккуратненько. Ну вот, сейчас я поставил другую фрезу. Как она называется? Ну, не кромочная, как вот
а выгребная, что ли, и попробую нарисовать им буквы на этой березовой доске. Ну, с кромкой все понятно, да? Угу, сейчас. По идее, не боги горшки обжигают. Ну, первый раз работал, но мне понравилось. Вот фамилия выжиг своего канала, как говорится. Подписывайтесь на канал Александр Коробов. Много всяких будет обзоров. Ну и в конце хотел бы рассказать, для чего я приобрел этот фрезерный станок. Кстати, стружки валит немножко прямо назад на работающего, и кроме как то, что пылесос убирает, еще немножко стружки рассыпается, конечно, но это не очень-то много. Вот для чего я приобрел, по сути. То есть я установил вот такие двери. Так вот. Вот, кстати, как стусла работала, я вот покажу. Углы довольно прилично в наличнике. И вот осталось установить замки. Я надеюсь, что этот фрезерный станок мне поможет в этом. Вот сами двери. И вот подобные вещи, такие замочки вот. То есть вырезать надо в торцах там пажи и все остальное. Ну что ж, до свидания. Подписывайтесь обязательно на мой канал. Я буду рассказывать и дальше новости про бытовую технику, всякие покупки, ну и свои делишки по ремонту.